свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Добрый день, народ Божий, рад вас приветствовать. Иисус Господь, Бог жив, Он не мертвый, Бог живой, и Он воскресший из мертвых. Аминь. Рад приветствовать каждого из вас на этом месте, на самом деле. Жив Господь. И знаете, такие слова мне приходят в голову. Жив Господь, я избавлен от всякого суда. Аминь. Жив Господь, ты избавлен. Жив Господь, я избавлен. Жив Господь, мы все избавлены. Аллилуйя. Это правда. И в твоем избавлении нет как такового твоего участия. Ты ничего не заплатил для этого. Иисус все совершил на кресте. Ради твоего избавления Иисус все совершил. И надо было цену заплатить. Он заплатил цену необходимую, чтобы ты сегодня был жив. Аминь. Поэтому мы благодарим Богу. Поэтому мы радуемся. Мы радуемся не отсутствием проблем, нет. Мы радуемся даже, что даже проходя проблемы, Бог с нами. Аминь. Даже среди проблем Бог с нами. Это дает радость. Аллилуйя. Это дает радость. Аллилуйя. Среди проблем, среди скорбей. Бог, Он с тобою. Аллилуйя. Аллилуйя. Среди скорбей, Бог, Он с тобой. Среди трудностей, Бог, Он с тобой. Ты пройдешь через огонь, огонь не опалит тебя. Ты пройдешь через воду, ты не утонешь. Потому что Бог, Он защищает тебя. Аллилуйя. Бог на твоей стороне. И Бог на моей стороне. Бог на нашей стороне. Аминь. Бог на нашей стороне. Поэтому поверни своему ближнему, скажи: Бог на твоей стороне. Аллилуйя. Бог на нашей стороне, братья и сестры. Аминь, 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 аминь. Аминь, аминь, аминь. Это жизнь. В Боге есть жизнь. В Иисусе есть жизнь. В Иисусе есть радость. В Иисусе есть мир. Послушайте, на самом деле так оно и есть. В Боге есть нечто. Что-то должно отличать нас от этого мира. Не радость от того, что ты что-то получил. Библия говорит: радуйся тому, что твое имя записано в книге жизни. Аминь. Причина твоей радости прежде всего то, что имя твое записано в книге жизни. Аминь. И второе, не хвались, но хвались тем, что ты знаешь и разумеешь то, что говорит Бог. Аминь. Вот на что держится твоя жизнь и моя жизнь. На Боге. Поэтому старайся быть с Ним всегда. Старайся держаться то есть оставлять эти отношения всегда свежими. Чтобы ты и Бог, ничто не мог помрачить эти отношения. Даже если что-то случилось, приходи, покайся перед Ним, исповедуй грех и прими прощение, убери осуждение и иди за Христом. Аминь. Бог любит тебя, Он любит меня, Бог любит нас. Иисус на троне. Аминь. Иисус на троне, и Он господствует. Он твой Бог. Поэтому я радуюсь тем, что я с Богом. Наша радость тем, что мы искуплены. Когда первые христиане, они шли на избиение или на смерть, они радовались тем, что они получали в этот момент откровение о Боге. И они не боялись, как Стефан. Библия говорит нам, что Стефан, его побивали камнями. Его побивают камнями в это время. Первый мученик. Камнями побивают его. В это время Библия говорит нам, что Бог дал ему откровение. И он увидел небо открытое. И он увидел Иисуса, стоящего на правой стороне Отца. В то время, когда люди бросали камни, видели, что он страдал, в это время Бог открывал ему духовные глаза, и он видел Иисуса Христа. И он говорит: нет, Господи, здесь мне ничего не делать. Я тебе даю мой дух. Прими мой дух. Прими мой дух. Есть что-то, когда ты видишь то, что в Боге есть. Поэтому апостол Павел ему говорит: для меня
что такое жизнь. Он говорит, ну смерть это приобретение. Аминь. Он говорит, смерть это приобретение. Есть что-то, когда мы стремимся к Богу. Есть что-то, когда ты стараешься. Есть что-то, когда ты понимаешь, что жизнь твоя, она сокрыта во Христе Иисусе. Когда твоя жизнь, она сокрыта в Боге. В этом и смысл жизни. Живи жизнь Божью. Живи с Богом каждый день. Проходи с Ним трудности. Когда радость, радуйся с Ним. Когда трудно, пусть будет трудно, но ты с Ним. Все делай вместе с Ним. Бог не человек, Он не подводит. Бог не человек, Он не подводит. Я близко могу подвести. Иисус никогда, никогда, никогда и никогда не подведет. Аминь. Поэтому всегда держись фокус на Иисусе. Держись фокус свой. Не на те, которые вокруг тебя. Слава Богу, что они есть. Ученики, они все были вместе в одной лодке. Но тот, кто смотрел на Иисуса, он мог пройти по воде. Слава Богу, что мы в одной лодке. Это радует, это хорошо. Теплее, веселее. Но нужна моя личная вера, чтобы пройти по морю. Аминь. Давайте просим руки к небесам. Просто будем благодарить Господа. Будем благодарить Бога за то, что Он здесь среди нас. За то, что сегодня ты и я. Мы живы, мы дышим, мы здоровы. Даже если что тебе какие-то там переживания за здоровье, за исцеление, как-то здоровье не то. Верь в Божьем, в божественном здоровье. Верь в исцеление от Бога. Верь, что Бог силен исцелит твое тело. Бог силен восстановит твое здоровье. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. О, мы благодарим Тебя, Господи Боже. Спасибо Тебе, что Ты здесь. Дух Святой, мы отдаем Тебе все это собрание. Дух Святой, мы отдаем Тебе все это собрание. Дух Святой, мы сегодня собрались здесь, и мы хотим, чтобы Ты проговорил к нам. Господи Боже, мы говорим спасибо Тебе, и мы просим Тебя, Господи, чтобы небеса сегодня были открытыми над нами, чтобы небо было открыто, чтобы небеса были открытыми над нами, Господи, над этим местом, чтобы каждый человек, кто вошел в это помещение, он был благословлен, чтобы каждый, он получил что-то для себя, он получил порцию Твоего слова, чтобы каждый, он мог получить какое-то слово для себя. И то слово, которое он получит, могло помочь ему в жизни, практически жить христианской жизнью. Мы говорим спасибо Тебе. Мы благословляем друг друга. Мы благословляем, Господи Боже, наш город. Мы благословляем, Боже, все города вокруг, Господь Боже, этого острова. Во имя Иисуса Христа. Мы благословляем все поместные церкви. Мы благословляем каждую церковь. Мы желаем, чтобы, Боже, был мир, чтобы были, Господь, чудеса Твои, чтобы был рост церкви в каждой поместной церкви. Мы благословляем служителей, мы благословляем пасторов. И мы провозглашаем спасение людей повсюду во имя Иисуса Христа. Ибо пришло время, это время, Господь Бог, время для спасения людей, время, чтобы люди, они возвращались в царство, время, чтобы люди спасались, время, чтобы верующие еще больше укреплялись во имя Иисуса Христа. Мы живем в последнее время. Мы живем в последнее время, когда будет, Боже, будет мощное излияние Духа Твоего Святого для обличения, для укрепления и для наставления. Боже, спасибо Тебе. Мы призываем защиту в крови Твоей вокруг каждого брата, каждой сестры, вокруг каждого человека. Мы призываем защиту Божию вокруг каждой поместной церкви. Мы говорим спасение людей.
И мы разрушаем дела дьявола в жизни людей. Мы разрушаем дела дьявола в жизни людей в этом городе. Мы разрушаем дух оккультизма. Мы разрушаем всякий дух разврата. Мы разрушаем все, что не славит Бога. Все, что ведет к тому, чтобы люди жили в заблуждении. Мы идем против этого духа заблуждения. Мы идем против этого духа заблуждения во имя Иисуса Христа. И мы разрушаем всякое воздействие духов заблуждения в жизнь людей. Мы разрушаем дух обмана. Мы разрушаем воздействие демонов и бесов над жизнями людей во имя Иисуса. Во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. О, Господи Боже, мы благодарим Тебя. Спасибо Тебе, что Ты здесь. Спасибо за Твое славное присутствие. Мы склоняемся и мы смиряемся перед Тобой. Господь наш и Бог наш, пусть имя Твое будет прославлено среди нас. Пусть Твое имя будет возвеличено среди нас, внутри нас и через нас. Мы говорим спасибо Тебе. Иисус, мы любим Тебя. Иисус Христос, мы любим Тебя. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо Тебе. Аллилуйя. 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 Аминь. Аллилуйя. Иисус Господь. Аминь. В этом городе Ты Бог, для людей этих Ты царь, для страны этой Ты наш Господь. И во тьме этой Ты свет, Ты надежда, где ее нет. Миром жизнь наполняешь лишь Ты. В этом городе Ты Бог, для людей этих Ты царь, для страны этой Ты наш Господь. И во тьме этой Ты свет, Ты надежда, где ее нет. Миром жизнь наполняешь лишь Ты. Нет таких, как наш Бог. Нет таких, как наш Бог. Нет таких, как Ты, Бог. Нет таких, как наш Бог. В этом городе Ты Бог, для людей этих Ты царь, для страны этой Ты наш Господь. И во тьме этой Ты свет, Ты надежда, где ее нет. Миром жизнь наполняешь лишь Ты. В этом городе Ты Бог, для людей этих Ты царь, для страны этой Ты наш Господь. И во тьме этой Ты свет, Ты надежда, где ее нет. Миром жизнь наполняешь лишь Ты. Нет таких, как Ты, Бог. Нет таких, как наш Бог. Нет таких, как Ты, Бог. Нет таких, как наш Бог. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. Грядет пора больших
больших чудес. Господь прольет с небес благодать в этот город. Грядет пора больших чудес. Господь прольет с небес благодать в этот город. Грядет пора больших чудес. Господь прольет с небес благодать. Благодать, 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 Мы нуждаемся в Твоей благодати, Господи. Мы нуждаемся в Твоей силе, Боже. Мы нуждаемся, Господь, в Тебе, Господи, в каждый день. Благодарим Тебя, Господь, что Ты нас не забываешь, Господи. Никогда не забываешь, Боже. Мы можем забыть, но Ты не забываешь, Господи. Спасибо, Боже. Аллилуйя. Однажды святым дыханием Ты наполнен каждого из нас. Святым дыханием своего Святого Духа, Бог. дыханием небес наполнена земля святым дыханием. Коснулся Ты меня. Слова Твои, Господь, хлеб с неба для меня, живое слово. Так ясно слышу я преклоняюсь пред Тобой. В Тебе нуждаюсь, Спаситель мой. Я преклоняюсь пред Тобой. В Тебе нуждаюсь, Спаситель мой. Дыханием небес наполнена земля святым дыханием. Так ясно Ты меня. Слова Твои, Господь, хлеб с неба для меня, живое слово. Так ясно слышу я преклоняюсь пред Тобой. В Тебе
нуждаюсь, Спаситель мой. Я преклоняюсь пред Тобой. Я в Тебе нуждаюсь, Спаситель мой. Я преклоняюсь пред Тобой. Я в Тебе нуждаюсь, Спаситель мой. Аллилуйя Тебе, Господь, мы славим Твое имя. О, спасибо Тебе, Царь царей, спасибо Тебе, Бог богов. Мы преклоняемся пред Тобою, Господь. Мы преклоняемся пред именем Твоим. Ты наш Бог. Ты наш Бог, мы преклоняемся пред Тобою, Господь. Спасибо Тебе. О, Иисус, благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим за Твое присутствие. Благодарим за Твое прикосновение. Благодарим за Твое животворящее Слово. Благодарим за Слово жизни. Потому что в Твоем Слове есть жизнь Твоя. Спасибо Тебе, Господь, что Ты сегодня будешь говорить в наших сердцах. Ты будешь наставлять, Ты будешь учить. Господи Боже, мы благодарим за присутствие Духа Твоего Святого. О, Господи, спасибо Тебе. Благий Бог, мы любим Тебя. И мы говорим спасибо Тебе, Господь. Аллилуйя. Аллилуйя. Во имя Иисуса Христа. Амин. Амин. Аллилуйя. Аллилуйя. Амин. Слава Богу, братья и сестры, слава Богу. Прославление большое вам, спасибо, пусть Бог вас благословит. Пожалуйста, присаживайтесь. Окей, спасибо каждому из вас. Пусть Бог нас благословляет, пусть Бог нас укрепляет, и пусть Бог созидает нашу жизнь, пусть Бог формирует наше мышление. И на самом деле Бог благ, и Он среди нас. Аминь. Буду продолжать с вами ту тему, которую мы начали прошлое воскресенье. Учение у церкви. Вторая часть сегодня, и мы будем говорить о чем именно. Вторая часть, но тему «Давайте строить ковчег». Называется «Давайте строить ковчег». И в прошлый раз мы с вами говорили о том, что ты строишь башню или ковчег. Мы немножко рассматривали, что башня, конечно, речь идет же о Вавилонской башне. Мы говорили о том, что это стройка, которую люди хотели просто свое имя построить, то есть возвеличить себя. Там не была воля Божья, они искали то, что свое, то, что имя свое. И как результат они были рассеяны. То есть они перестали понимать друг друга. Если раньше они могли делать что-то общее, одно, и потом они перестали друг друга понимать, и они были рассеяны. И я говорил, что на самом деле мы живем в последнее время, и Нимрод, который был, так скажем, родоначальником этого строительства, он является фактически первым прообразом антихриста, который хочет объединить всех
чтобы восстать против Бога. Я также немножко говорил за параллель с коммунизмом, немножко говорил эти вещи. Если вас не было, вы можете посмотреть, проповедь в интернете уже есть, чтобы больше узнать о том, что я говорил. И я говорил тогда, что в строительстве башни все хотят участвовать, потому что это натура человеческая. Человек хочет себе где-то утвердить, какое-то имя где-то себе построить. Поэтому в строительстве башни очень многие люди участвуют, даже им платить не надо, они приходят, они сами, каждый хочет, чтобы свой кирпич был там в этом строительстве. Каждый желает, чтобы кирпич, это мой кирпич, то есть даже искать не надо. Вот, подрядчики, они сами приходят и предлагают свои услуги. Вот, мы здесь, мы тоже поможем. А в строительстве ковчега мы только видим 8 человек, 8 душ, 8 в кавычках, такое число. То есть показывая, что малое количество людей участвуют на самом деле в строительстве ковчега. И я говорил тогда, что если нам предлагают, что участвовать в строительстве башни, нам нужно отказываться на самом деле. Хотя есть люди, которые умудряются и утром строят ковчег Божий, а вечером подрабатывать, чтобы строить башню. То есть и там, и сям. Вот. Это не воля Божья. Я вам скажу одну вещь, очень маленькая. Очень, то есть я даже опережаю многие вещи, очень маленькие. Только задумывайтесь, в Библии написано по поводу башни, что люди хотели себе построить имя. Люди хотели себе имя построить. То есть воздвигая эту башню. Но подумайте, ковчег. Но они хотели себе имя построить. Это была воля Божья. Но сегодня ковчег назван именем Ноя. Только подумайте, да? Те хотели себе имя построить, у них ничего не получилось. Ной просто строит в послушании. Мы читаем Ноев ковчег. Поэтому, когда ты делаешь то, что Божье, тебе не нужно утверждаться, заставлять, что не, Бог знает. И Бог поднимает. Бог не сказал, что вы назвали это Ноев ковчег. Нет. Это люди уже видели участие Ноя в этом. Они говорят, это Ноев ковчег. Ладно, хорошо. Слава Богу. Первую книгу Библии, книгу Бытия, откроем с вами 7 главу. Но мы начнем вернуть 6 главу с 3 стиха. Я буду как отрывками читать, чтобы эту историю более подробно. С 3 стиха я читаю. «И сказал Бог, не вечно духу моему быть пренебрегаемым человеками, потому что они плод, пусть дни их 120 лет». В то время были на земле исполины, особенно же с того времени, как сыны Божьи стали входить к дочерям человеческим, и они стали рождать им. Это сильные, издревле славные люди. И увидел Господь, что велико развращение человеков на земле, и что все мысли и помышления сердца их были зло во всякое время. И раскаялся Господь, что создал человека на земле, и воскорбел в сердце своем. И сказал Господь, истреблю с лица земли человеков, которых я сотворил, от человека до скотов, и гадов, и птиц небесных, истреблю, ибо я раскаялся, что создал их. 8 стих. Но же обрел благодать пред очами Господа. Вот житие Ноя. Ной был человек праведный и непорочный в роде своем. Ной ходил пред Богом. Аминь. Потом мы продолжим. Я просто тут немножко объясню ситуацию здесь. Мы читаем, что в то время на земле были исполины, люди славные издревле. И написано здесь, что сыны Божьи стали входить к дочерям человеческим, и они стали рождать им. То есть,
Исполины это даже во всех мифологиях есть такие люди, как говорят, гиганты, Геркулес, то есть эти вот, это все, это мифические личности, которые говорят истории. И здесь, когда говорят сыны Божьи, нужно понимать правильно, что в Библии иногда, когда переводят ангел, это были здесь именно ангелы. Это были именно падшие ангелы, которые, но я понимаю, потому что в Библии написано, наверное, в Луке, что ангелы, они не женятся, не выходят замуж, как же они могут иметь пол, чтобы ангелы, они могут обладать людьми, дух, да, дух, то есть злой дух, он берет тело человека и употребляет это тело человека. Потому что ангелы как таковые, да, они не женятся, не выходят замуж и так далее. Но он может обладать телом человека, и человек, потому что он не свободен. Я не знаю, если мы читаем внимательно, даже в Библии, мы видим некоторые случаи, когда люди обильно одержимы, они не контролируют себя, они делают определенные действия, которые не их, которые можно было бы делать по, так скажем, нормальному. Поэтому от таких людей, когда были эта связь ангелов с дочерями людьми, рождались эти люди. То есть, другими словами, некоторые богословы говорят, что это была цель дьявола, чтобы смешать род человеческий. Потому что в книге Бытия, в 3 главе, есть обетование, которое Бог давал, что от семени жены выйдет тот, который поразит себя в голову. Когда Бог давал приговор змеи, муже, потом жене, он говорит, что вот от семени жены он будет поразить в голову. Поэтому дьявол, понимая это, пытался как бы запутать, вот, извратить это семя, которое от жены. Поэтому он приходил и брал дочерей человеческих, чтобы род человеческий был извращенным. Потому что он хотел как бы изначально сразу остановить это пророчество. И Бог увидел это, и когда говорит, что Бог раскаялся, тут смысл раскаяться не в том, что Бог там согрешил, и он кается, нет. Это иногда есть такое в Библии, когда Богу как бы приписывает чувствам человеческим. Но Бог не человек. То есть мы должны понимать, что речь не идет о том, как бы на всем я раскаялся. Бог просто, он пожалел, так скажем. То есть он увидел, что это нет. То, как я хотел, не так идет. Поэтому он решил поменять все. И Бог нашел Ной. Ной это было 10-е поколение после Адама. Это 10-е поколение, если почитать. И написано здесь у Ноя такой характеристики, что он был человеком праведным и непорочным. И он ходил пред Богом. Вот секрет жизни Ноя. Он был праведным, он был непорочный, и он ходил пред Богом. Ходить пред Богом – это человек, который посвящен Богу просто, если так проще, чтобы не идти в эту тему глубоко. Не очень давно я эту тему немножко рассказывал. Но он ходил пред Богом. Все люди ходят под Богом, но не все ходят пред Богом. Мы все под Богом ходим, это правильно. Так оно и есть. Но пред Богом, то есть это в близости. Это ходить в глазах, перед глазами Бога, в смысле, что Бог следит за твоим хождением. Как я могу говорить ребенку, ходи передо мной. То есть я смотрю твое хождение, я смотрю, как ты идешь. Вот о чем речь идет. Поэтому жизнь Ноя, она была именно перед, в глазах Бога. То есть Ной жизнь такую, он жил такую жизнь, которая Богу нравилась, которая угождала Богу. И решение его было именно, Боже, посмотри, как я живу. То есть я хожу перед тобою. Но не просто перед этим миром. Повторяю, под Богом мы все ходим. Но перед Богом, в смысле, как в библейском, не все так ходят. Но воля Божья, мы все под Богом ходили перед Богом. Аминь. Аминь. Итак,
Поэтому Ной, он как бы приобрел, так скажем, благоволение и благодать в глазах Бога. И 7 глава с 1 стиха. И сказал Господь Ной: войди ты и все семейство твое в ковчег, ибо тебя увидел я праведным предо мною вроде этом. Скажешь, пастор, ты много пропустил, да, потому что очень много цитат. Но Бог дал конкретные предписания Ною. И сказал ему: пожалуйста, построй ковчег. Вот размеры, вот как должен быть сделано, вот должен быть как смола, как бы обделана, как внешняя сторона, и внутри тоже смола должен быть отверстие, раздели животные по парам. То есть он дал ему конкретное предписание или же конкретное поручение, как построить ковчег. Ной не строил лишь, как сказать, как правильно сказать, лишь, а кто знает, вдруг он знал конкретно, что он делает. Аминь. И потом Бог ему говорит: войдите и все семейство твое в ковчег. Я тебя увидел праведным пред мною вроде этом. И написано, что и всякого скота, опять говорит, возьми все. И 6 стих. 5 стих. Ной сделал все, что сказал, что повелел ему. Ной же был 600 лет, как потоп водный пришел на землю. И вошел Ной, и сыновья его, и жена его, и жены сынов его с ним в ковчег от вод потопа. И 10 стих. Через 7 дней воды потопа пришли на землю. Стих 16. И вошедшие мужские и женский пол всякой плоти вошли, как повелел ему Бог. И затворил Господь за ним. И продержалась на земле наводнение 40 дней. И умножилась вода, и подняла ковчег. И он возвысился над землею. Вода же усиливалась и весьма умножалась на земле. И ковчег плавал по поверхности вод. Аминь. Конечно, многие вещи я как-то пропускал, но как бы общую картину. Итак, Бог дает Ной поручение построить ковчег. И Ной начинает это строительство. О Ное написано также и в Новом Завете. Об этом говорит Павел, и о нем тоже говорит Петр. Павел говорит о нем в книге Евреям, в 11 главе, когда есть глава о вере. И написано здесь, что вера иной, Евреям 11.7 написано, 11.7 написано, он сет. Вера иной, получив откровение о том, что еще не было видимо, благоговея приготовил ковчег для спасения дома своего. Ею, то есть верою, своей верою, осудил он весь мир и сделался наследником праведности по вере. Аминь. Верою Ной осудил весь мир. Конечно, мы к этому еще вернемся. Он получил слово. И написано здесь, он получил слово. И я хочу напомнить, что до того времени еще никогда не было дождя. То есть понятие дождь не был известен им. Они видели воду, реки и так далее, могли видеть. Но чтобы с неба, как бы сверху, чтобы вода, такого еще не было никогда. И Ной получает слово, что нужно построить ковчег. Конечно же, он соглашается. Иногда Бог тебе может говорить какие-то вещи, которые, знаете, еще никогда не было такого. Ты можешь быть первым человеком, который какую-то вещь сделаешь. Почему бы и нет? Конечно, он не будет нарушать свое слово, понятно. Знаете, это мне напоминает даже, когда вы вспомните историю Иоанна Крестителя,
когда его отец получил откровение, когда он служил Богу. И когда ангел появился, что у тебя будет сын, и потом ангел говорит, что будет, даже имя у этого сына будет. Иоанн. И когда все, жена пришла, извините, в нашем родстве такого нет, такого не бывает. Всегда это так. То есть всегда дают имя по отцу, по тому, то есть всегда так, как-то у тебя. Но Бог поменял. Это был первый, Бог сказал, все, это будет Иоанн, звать его. Вы понимаете, то есть Бог может какую-то вещь делать через тебя, который начало чего-то, какое-то служение новое, которое никогда не было нигде, ничего, ты это начнешь. Важно, чтобы ты всегда понимал правильно, ты это от Бога получил или нет. Вот самый важный момент. Итак, это чуть-чуть отвлечение, но получил слово. И написано здесь, ты возьми и твои дети. И вы вместе войдете в ковчег. Я хочу вам показать параллель тут одну. 19 глава книги Бытия, если мы можем открыть, с 12 стиха. Это история по поводу Лота. Тут и были мужи, но это тоже как Божьи люди, или ангелы Божьи, как говорят. Это есть длинный разговор там с Авраамом, что мы хотим истребить город, потом они пришли туда и так далее, разговор с Лотом. Сказали мужи те Лоту, кто у тебя есть здесь? Зять ли, сыновья ли твои, дочери ли твои, и кто бы ни было у тебя в городе, всех выведи из этого места. Ибо мы истребим это место, потому что велик вопль на жителей его к Господу. И Господь послал нас истребить его. И вышел Лот и говорил с зятями своими, которые брали за себя дочерей его. И сказал, встаньте, выйдите из этого места, ибо Господь истребит этот город. Смотрите, ответ написан там. Но зятям его показалось, что он шутит. И мы понимаем прекрасно, что потом они с ними не пошли. В отличие от Ной. Ной взял и зятя, и дочерей своих. И они, человек 8, вошли начали строить ковчег. Он смог их убедить. Смотрите, и те получили слово, и те получили слово. Насколько важно, Бог заботится о наших домах, Бог заботится о нас, Бог заботится и о твоих родственниках. Бог желает, чтобы и ты, и я, не только мы были спасены, чтобы все были спасены. Аминь. Вы видите, иной получил слово. Послушай, когда Бог видит тебя, когда Бог говорит о твоем спасении, Бог всегда хочет, чтобы не только ты, но чтобы и твой дом был спасен. И Ной и Лот, ситуация похожая. Ной смог говорить, или же уговорить, я не знаю как, но каким-то образом те согласились. И смотрите, то, что просили, то, что Бог просил Ною делать, и то, что говорилось по отношению к Лоту, у Ною тяжелее было. Во-первых, даже никогда не было вообще. Мы тут будем что-то строить. А этим что говорили? Просто возьми их, просто убегайте. Тут надо что-то строить. И строить в городе, где все вас видят. И стыдно такое строить. Это о чем? Зачем это будет нужно и так далее. Но я хочу мысль дать, что Бог желает спасения наших родственников. Поэтому, если ты спасен, знай одно. Бог это уже желает, чтобы ты мог это спасение распространять и на твоих детей, и на родственников, и на близких, и на всех. Каждый должен иметь выбор, по крайней мере, через себя, чтобы он услышал об этом спасении. И пусть каждый делает выбор, потому что потом зятя Лота, когда пришел потом огонь, этот серый, когда излился суд Божий на Содом и Гоморру, знаете, они не могли обвинить
Лот в том, что Лот, ты нам ничего не говорил. И Лот сам не будет иметь чувства вины, что если бы я им сказал. Наше дело говорит. Дело любого человека принимать или отвергать. Но от нас мы должны говорить об этом спасении. Аминь. Возвращаемся к тому, где мы были. 6 главе. Итак, он получил слово от Бога построить ковчег. И он начал это строительство с зятями своими и сыновьями и жены и невестка. Вот. Тут сыновья были у него, а у того были зятя. Ну что же, хорошо. Наверное, мужья смогли уговорить своих жены, что же, не знаю, но как-то так получилось. Не знаю почему, но так получилось. Началось строительство. Лот строил ковчег. И теперь давайте поразмышляем немножко об этом строительстве. Конечно, не детали, там сколько там было брусков, деревьев, все не это суть. Суть в том, что они начали строить что-то, которое никогда еще не существовало. И написано, что то, что мы с вами прочитали, верой он осудил. Он осудил не потому, что он плохо говорил. Он осудил, потому что он поверил Богу и делал то, что людям было непривычно. То есть он осудил именно своей жизни, своим послушанием тому, что Бог говорил. Он осудил, это Евреям 11:7 мы прочитали. Не потому, что он ходил, и нет. В Петре написано, что он назван проповедником правды. Можем, если в Петре написано, что Ной, он проповедник правды, потому что он проповедовал правду. О какой правде он говорил? Что люди, смотрите, будет потоп. И людям это было смешно. Но это была правда. Не всегда правда будет людям нравиться. Не всегда правда будет людям принята. Наоборот, очень часто правда, она ставится в посмешище. И Ной назван проповедником правды. Написано 2 Петра, 2 главу, с 5 стиха. 2 Pierre 2, de 5 à 9. И если не пощадил первого мира, но в 8 душах сохранил семейство Ноя, проповедника правды, когда навел потоп на мир нечестивых. И если города Содомские и Гоморские, осудив на истребление, превратил в пепел, показав пример будущим нечестивцам, а праведного Лота, утомленного обращения между людьми, неистово развратными, избавил. Смотрите, и там дальше и знает Господь, как избавить праведников. Смотрите, суд в чем? Посмотрите и только подумайте. Написано, что Ной, он проповедник правды. Правда была именно в том, что он говорил то, что Бог ему сказал. Он проповедовал людям. Он строил, одновременно привлекал людей. Он не только строил, потому что задача была построить ковчег. Бог сказал, построй мне ковчег. Но, если ты спасен, цель Бога, чтобы ты мог поделиться этим спасением с другими людьми. И когда мы читаем внимательно, после стройки ковчег, когда все закончилось, все зашли, там в 10 стихе, в этой же главе, стих 10, в Бытие, да, написано там, что еще 7 дней, то есть когда они зашли в ковчег, 76.
One moment. 7:17. Cele 7 dni vodi patopa prešli na zemlju. То есть еще 7 дней, но хотя они уже, вот, все закончилось, еще было 7 дней милосердия Божьего. Еще было 7 дней. И я понимаю, что эти 7 дней это дней веры и для Лота, для Ноя прежде всего. Потому что Бог-то обещал, что будет дождь. И мы закончили. Его говорит, заходите, они зашли. И эти 7 дней, и их вера могло поколебать, потому что день прошел, а дождя нету. И люди, которые, возможно, на улице, которые видели, когда они строили, представьте себе, что они приходили там, что там только не было за жестов. Что только им не показывали. Это то, что им показывали. А подумай теперь Ной и дети, и невестки, которые вот внутри. Папа, ты точно откровение получил? Потому что мы строили столько десятилетий, строили. И теперь, как нам здесь быть? Et maintenant, comment nous allons rester ici? Как делать? Что делать? Qu'est-ce qu'il faut faire? Comment faire? И Ной И Ной, приходилось укреплять, я думаю так, je pense que веру Noé, своих детей par и rapport à, невесток. il devait parler de sa foi devant ses enfants. Потому Et что 7, я повторяю, 7 дней, это не час, pendant 7 jours, je ne parle pas, ce n'est pas une journée, ce n'est pas une heure, это 7 дней. c'est 7 jours. И вот, твоя вера атакована и изнутри, потому что те, которые с тобой, Ta foi est attaquée de l'intérieur et parce qu'il y a и ceux qui sont avec toi извне, et de l'extérieur те, которые Les gens высмеивают. qui sont en train de se moquer de vous. Это не зря Ной приведен как пример веры также. Ce n'est pas pour rien que Noé a été pris comme un exemple de la foi. Аминь. Amen. И Ной все сделал. Et Noé a tout И fait. они зашли. Ils sont rentrés dans l'arche И написано там, И c'est что écrit- двери ковчега не Ной закрыл. et c'est écrit que la porte de l'arche n'a pas été fermée par Noé. Это Бог затворил C'est le Seigneur qui l'a fermée. за ним. C'est lui qui a fermé Это après. 16 стих. Le verset 16. И затворил Господь за ним. Et le Seigneur a fermé après eux. Знаете, мы с вами никогда не знаем, когда наступит конец. Vous savez, nous ne savons jamais quand est-ce va commencer, quand il y aura la fin. Никто не знает, когда будет конец всего. Personne ne sait quand est-ce sonnera la fin. Но Бог знает. Mais le Seigneur sait. Аминь. Amen. Есть день, когда дверь затворится. Il y aura un jour là où la porte va se fermer. Никто не знает. когда это Personne ne будет. le sait. Но свою закончил, он не знал, это будет 7-й день, 8-й, 9-й, 11-й, он не знал, он просто зашел и все. Noé est rentré dans l'arche, il ne savait pas quand est-ce va commencer le déluge. Ça pouvait être 7 jours ou 8 jours, il ne savait pas. Аминь. Amen. Поэтому этот пример Ноя Voilà pourquoi cet exemple de и Noé ковчега, et l'arche, мы берем это, nous le prenons, мы его транспонируем, мы его вводим как бы в Новый Завет. nous le ramenons comme dans le Nouveau Testament. Потому что Parce que Библия говорит нам, что la Bible nous dit Ветхий Завет – это образ, que l'Ancien Testament, c'est un exemple pour le Nouveau. то, что Ce qui было. va arriver. Поэтому, Voilà pourquoi, когда quand, мы с вами читаем эту историю, quand nous есть lisons образы для нас. cette histoire, il y a un exemple, quelque chose qui nous montre. Бог желает чему-то нас научить через то, что произошло здесь. Le Seigneur veut nous enseigner quelque chose par rapport à ce qui s'est passé avec Noé. Ну, я повторяю, что это было действительно так произошло. Et je vous dis, c'est vraiment comme ça que ça s'est passé. Но en réalité. одновременно И en это même также пророчески в Новом Завете для Et нас. en même temps, c'est une manière de parler en avant de ce qui va arriver dans la Nouvelle Alliance. Аминь. Amen. Ной – это как прообраз Иисуса Христа. Noé, c'est comme un exemple de Jésus-Christ. И вода – это как
praobraz creșenie, Et l'eau, le déluge, c'est comme le baptême. le baptême. I kavčeg Et Noe l'arche de Noé, este как praobraz церкви. c'est comme l'exemple de l'église. Я не говорю, что ковчег это церковь, говорю, это прообраз. Je ne dis pas que l'arche, c'est l'église. Je dis c'est comme un exemple pour mieux comprendre. Потому что прообразы в точности каждый деталь не будет совпадать. Parce que В quand- общей картину будет совпадать. Quand on dit c'est un exemple, ça veut dire que ça ne sera pas exactement la même chose. Mais par contre, si on parle de l'image, ça sera la même chose. Амин. Amen. Итак, Иисус это как Ной. Jésus, c'est comme Noé. Ковчег L'arche, это церковь. c'est comme l'église. И название темы Et «Давайте построить ковчег». le titre de mon message, nous allons construire l'arche. Construisons l'arche. Потому что ковчег строится людьми, Parce que l'arche est construite par des personnes, как и церковь comme l'église. состоит из людей. Et Бати. est bâtie par des personnes. Ковчег L'arche. это люди строили. Ce sont des personnes qui l'ont construit. Когда мы смотрим на эти церковь и ковчег, Quand nous regardons à l'église et à l'arche, и если я возвращаюсь к тому, что раньше я говорил о башне, Вавилонской башне, et si je repars de ce que j'avais déjà parlé de la tour de Babylone, так или иначе, что там, что здесь, люди всегда задействованы в строительстве. et on voit, et que ce soit l'arche, que ce soit la tour de Babylone, ce sont des personnes qui ont été dans la construction. В ковчеге нужно было Dans l'arche, il fallait вера. avoir la foi Твоя вера Ta и foi. моя вера. et ma foi. Но не мог заставить, Noé ne pouvait pas de force forcer, но каким-то образом он смог им как внушить, так скажем. je ne sais pas comment, mais il a essayé un peu de les convaincre. И они взялись. Et ils sont rentrés avec lui. Церковь, ты L'église, сегодня toi aujourd'hui, проповедуешь ли ты est-ce que tu partages la parole de Dieu с другими людьми avec d'autres personnes о том спасении, которое есть в ковчеге? du fait que le Seigneur peut te sauver de ce qui est dans l'arche? Потому что ковчег – это место спасения. Parce que l'arche, c'est l'endroit là où le Seigneur prend notre vie. Вне ковчега не было спасения. À l'extérieur de Ковчег, de l'arche, il n'y avait pas le fait que le Seigneur pouvait vous sauver. Вне ковчега нету спасения. Хотя какая-то жизнь была. À l'extérieur de l'arche, il n'y avait pas la vie avec le Seigneur, bien qu'il y avait une certaine vie. Когда люди смотрели на этот даже на ковчег, Quand les gens regardaient de l'extérieur à l'arche de Noé, ничего хорошего не было. il n'y avait rien de bon. Черный, так скажем, большой ящик. C'était comme un carton noir, un gros carton, Смолой, avec du goudron peint. du goudron peint pour que l'eau ne puisse pas s'infiltrer. Библия говорит об Иисусе Христе в Исаии. La Bible déclare de Jésus dans le livre de Ésaïe Не было ни вида, ни величия. et qu'il n'avait aucun vide ni une grandeur. Как и сегодня. Et comme aujourd'hui, Иисус ни вида, ни величия. Jésus n'a pas de vide, n'a pas de grandeur. Selon Как и certaines- сегодня церковь. Comme maintenant l'Église. Для людей, что такое церковь? Pour des personnes, c'est quoi l'Église? Они иногда думают, это просто люди, наверное, им просто делать ничего. Parfois, ils pensent que ce sont juste des gens qui sont ensemble parce qu'ils n'ont rien à faire. Люди, которые не состоялись в этой жизни. Les gens qui n'ont pas pu atteindre leur but dans cette vie. И как бы, чтобы себя успокоить, утешить себя. Pour se calmer, pour se consoler, ils se mettent ensemble. И они там что там делают и все. Ils sont là-bas, ils prient, ils font quelque chose. Но это ложь. Et c'est le mensonge. Мы знаем, однажды будет суд Божий. Nous savons qu'un jour, il y aura la justice de Dieu. Однажды потоп придет. Un jour, il y aura le déluge. Хотят они или не хотят. Ils Когда veulent сказал ou Бог, pas. Quand le так и Seigneur a будет. dit, et c'est comme ça s'est passé.
Когда Бог сказал, так оно и будет. Quand le Seigneur a dit, et c'est comme ça va se passer. Но ты и я Toi et moi, сегодня, aujourd'hui, мы nous приносим ли мы свои бревны в строительство ковчега? apportons-nous notre contribution dans la construction de cette arche, Или же вместо этого ou bien à la place de cela, мы идем и строим башню Вавилонскую? nous allons pour construire la tour de Babylone. Ты не можешь быть нейтральным, что я ничего не строю. Такого не бывает. Tu ne peux pas être neutre que tu ne construis absolument rien. Или ты строишь здесь, Ou bien tu construis ici, или ты строишь там. ou bien tu construis de l'autre côté. Хотя даже несознательно. Même si tu le fais inconsciemment. Есть только два царства. Il y a seulement deux royaumes. Царство Бога Il y a le royaume de Dieu и царство тьмы. et le royaume des ténèbres. Царство света и царство тьмы. Et le royaume de la lumière et des ténèbres. Церковь сегодня L'église aujourd'hui, – это надежда et c'est l'espoir для этого погибающего мира. et pour ce monde qui est en train de mourir. И Et тебе и мне, toi et moi, нам с тобою, ensemble, первыми sommes les premiers нужно получить откровение, что мы носителем этой надежды. et nous devrons avoir la révélation que nous sommes ceux qui portent cet espoir. Но чтобы это откровение иметь, Et pour avoir cette révélation, ты должен иметь другое откровение. tu dois avoir une autre révélation. Прежде всего, ищите Premièrement, Царство Божие cherche d'abord le royaume de Dieu и праведность Его. et sa justice. Потому что, как люди, Comme des personnes, мы смотрим на видимое. nous regardons toujours ce qu'on peut voir. И когда тебе приходится Et quand il t'arrive говорить кому-то Евангелие о спасении, de parler de l'évangile à quelqu'un, и так как мы с тобой люди, и мы все отражаем, есть 5 органов чувств, мы принимаем там осязание, там зрение, все остальное, et comme toi et moi nous sommes des personnes, tout ce que nous faisons, ça se passe avec nos organes et tout ce que nous voyons. то когда мы смотрим иногда на человека, на его внешность, Et parfois quand on regarde une personne, on regarde comment il est и мы смотрим на то, как он живет, et nous regardons comment il vit. иногда, если его состояние больше, чем у тебя или у меня, Parfois s'il a plus, il est plus fortuné que toi et moi. иногда у тебя даже не хватает сил, чтобы ему говорить о спасении. Parfois tu n'as même pas la force d'aller lui parler du fait qu'il peut recevoir le Seigneur. Почему? Pourquoi? Потому что Parce que этот мир, они ценят именно то, что окружает нас. dans ce monde, on a plus de respect de ce qui nous entoure. Но я не говорю, что это плохо, иметь dis pas que c'est хорошие mauvais. вещи. Это нормально. C'est normal d'avoir ces choses. Но фокус, Mais le focus, послушайте, doit être- каждому человеку нужно спасение. chacun de nous a besoin du Seigneur. Каждому человеку. Chacun de nous, Богатому, qu'il soit riche, бедному, qu'il soit pauvre, больному, qu'il soit malade, здоровому, qu'il soit en santé, царю, que ce soit un roi, вельможе. que ce soit quelqu'un, un ouvrier. Всем Tout le нужно monde спасение. a besoin d'être sauvé. Аминь. Amen. Каждому нужно спасение. Chacun de nous a besoin d'être sauvé. И это для этого Бог отделил, Он говорит, но я вижу тебя, ты праведник, построй ковчег, и Ной, имея сострадание. Et voilà pourquoi le Seigneur, voyant cela, a vu en Noé qu'il avait ce cœur et que Noé pouvait construire cette arche. Ной получил откровение. Noé a reçu la révélation. Но он также пошел дальше в этом откровении. Il est parti un peu plus loin dans cette révélation. Если Бог погубит весь мир, Si le Seigneur détruit tout ce monde, и Он сказал мне и моим детям войти, il m'a dit, moi et mes enfants, de rentrer dans l'arche. а как же остальным? Mais comment les autres personnes? Не нужно ждать, пока тебе скажут, иди проповедуй кому-то. N'attends pas qu'on te dise d'aller parler du Seigneur à qui que ce soit. Я там не читаю, чтобы Бог сказал, Ной, иди всем расскажи. Je n'ai pas lu ici que le Seigneur a dit à Noé, va et parle de l'arche à tout le monde. Вы понимаете, о чем речь идет? Vous comprenez de Бог quoi je сказал, parle? Ной, ты и семейство входите. Le Seigneur a dit à Noé, toi et ta famille, rentrez dans l'arche. Есть что-то, Il y a quelque chose которого у нас раньше не было, que nous n'avions pas до auparavant, нашего покаяния. avant qu'on puisse donner notre vie à Jésus.
Biblia говорит нам, La Bible что у déclare Бога есть много сострадания, que le Seigneur a beaucoup de compassion. beaucoup de compassion. У Бога есть много любви. Le Seigneur a beaucoup d'amour. И И этот Бог, когда ce ты Dieu, и я, quand toi et мы moi, приходим к Нему nous venons envers lui с нашими сердцами. avec nos cœurs, До этого avant cela, мы видели людей вокруг нас, соседи, друзья, ничего страшного. nous avons vu beaucoup de gens, nos voisins, des gens que nous on connaît. Теперь Mais maintenant, ты пришел к Богу, tu es venu chez le Seigneur, ты отдал свою жизнь Богу. tu as donné ta vie au Seigneur. Теперь Maintenant, ты начинаешь замечать, maintenant tu commences à remarquer что у тебя тоже начинается какое-то сострадание к тем людям, которые еще не знают Бога. Tu commences à remarquer que toi aussi tu commences à avoir une compassion envers des personnes qui ne connaissent pas le Seigneur. Это не потому, что ты хороший человек. C'est pas parce que tu es une bonne personne. Нет. Non. Но потому что хорошие, которые у Бога, Parce que ce qui est bon dans le Seigneur, и так как ты пришел к Богу, ты стал одним с Ним, comme tu es venu dans le Seigneur, tu es devenu un avec lui. то Божье сердце, Le cœur du Seigneur, Его сострадание, sa compassion, Его любовь, son amour, теперь и к тебе переходит. il rentre maintenant en toi aussi. И ты теперь тоже Et maintenant, toi aussi, начинаешь иметь сострадание к другим tu людям. commences à avoir la compassion envers d'autres personnes qui ne connaissent pas le Seigneur. Amen. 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 Ной получил, что он и его семейство. Noé a reçu la révélation que lui et sa famille doivent rentrer, Но он, написано, он проповедник правды. mais on dit que c'est un prédicateur de la justice. Потому что он проповедовал. Parce qu'il était parti, il leur parlait. И когда люди его осмеивали, Et quand les gens se moquaient de lui, как и сегодня тебе, возможно, говорят, comme aujourd'hui peut-être les gens se moquent de мы toi, посмотрим, ils te disent on verra твой Бог, ton Dieu. доколе. On va voir jusqu'à où. Посмотрим. On va В церковь regarder. ходишь? Хорошо. Tu vas à l'église, Что c'est твой bon. Бог тебе дает? Et le Seigneur, qu'est-ce que Dieu te donne? Я скажу одно. Je te dis une chose. Я понимаю, что есть этот мир. Je comprends qu'il y a ce monde. Но, как Павел говорит, Comme l'apôtre Paul le disait. если наше все упование только в этом мире, то мы несчастнее всех людей. Et ici, il dit que si notre confiance est seulement dans ce monde, nous ne sommes pas des gens qui sont joyeux. У нас есть место на небесах. Et nous avons une place dans les cieux. Есть куда мы пойдем. Et il y a un endroit où nous allons. Есть куда мы должны Et стремиться. il y a un endroit où nous devrons mettre notre focus. Повторяю, я не говорю, что нельзя здесь нормально жить. Je ne dis Это pas que хорошо. c'est mauvais de bien vivre ici sur terre. Нужно это C'est иметь. bon, c'est bon, il faut l'avoir. Но в чем твое упование? Mais où est là où tu mets ta confiance? В чем твое упование? En quoi tu mets ta confiance? В богатстве этого мира? Dans la richesse de ce monde? Или в Боге богатеешь, Ou прежде bien всего? tu veux être riche dans le Seigneur? Если у тебя Si en toi и у меня et en moi, нету il сострадания, n'y a pas la compassion, тогда вопрос, on se pose la где question alors, Божий характер в тебе? où est le caractère du Seigneur en toi? Потому что Бог показал свою любовь тем, что Он отдал Иисуса, чтобы мы были спасены. Parce que le Seigneur nous a démontré son amour quand il a donné son Fils pour que nous soyons sauvés aujourd'hui. Амен. Amen. Амен. Амен. Поэтому ты и я, Voilà pourquoi toi et moi, нам нужно nous прилагать каждый devons tout faire, свои бровны приносить nous devons apporter notre contribution для того, чтобы ковчег pour que l'arche был построен. soit construite. Будь тем человеком, Soit cette personne который участвует qui participe в строительстве ковчега. dans la construction de l'arche. Ни вида, ни величия. Il n'y a pas de forme, il n'y a pas de grandeur. Иисус Христос. Jésus-Christ. Пренебрегаемый всеми. Et que tout le monde a rejeté. Но Он и был Mais lui, il était. спасителем для всех. Et c'était lui qui était le sauveur de tout le monde. Сегодня сила церкви. Aujourd'hui, la force de l'Église, Это в откровении c'est dans la révélation о том, что мы сокрыты во Христе Иисусе. du fait que nous sommes en Jésus-Christ. Сила твоя Ta force не в aujourd'hui, том, что ты ходишь в церковь. c'est pas du fait que tu vas à l'église. Хотя церковь нужна, потому что ты учишься всему этому. Bien qu'on a besoin de l'église parce que c'est à l'église que tu apprends tout cela. Сила твоя Ta force aujourd'hui, в откровении, c'est dans la révélation которую ты имеешь que tu as reçue об Иисусе Христе. de Jésus-Christ. Амин. Amen. Сила наша
notre force, imnavetom откровение. c'est dans cette révélation. Эти 8 душ, Et ces 8 personnes, они были в ковчеге. ils étaient dans l'arche de Noé. Не просто в ковчеге. Pas juste dans l'arche. Там нужно было тоже трудиться в этом ковчеге. Là-bas aussi, il fallait travailler dans cette arche. Не то, что там зашли и все, нет. C'est pas juste ils sont rentrés et Там puis ils нужно sont было assis. кормить животных. Là-bas, il fallait donner à manger, много событий в ковчеге. donner à manger aux animaux. Il y avait beaucoup de choses qu'il fallait faire dans l'arche. Если бы только давать пищу, Seulement, c'était juste donner à manger. от того, что мы даем пищу, что-то еще нужно потом после этого делать. Quand on donne à manger, il y a encore quelque chose qu'il faut faire après que les animaux ont mangé. Убирать навозы, все. Et il faut s'en occuper, il faut enlever tout ce qu'ils ont laissé après eux. Ковчег это не то место, где, знаете, это не был как его, лежат где-то на пляже в Майами, и там где-то в Кубе, не знаю где. Нет. L'arche, c'est pas un endroit comme tu te reposes à Cuba sur une plage. Нет. Non, Это было место труда, c'est un endroit de travail где люди трудились. où les personnes travaillent. И заметьте, обычно Et нагрузка больше, чем вас, людей, всегда. Et c'est vous qui avez beaucoup plus de charges. Аминь. Amen. 8 душ, Il y avait 8 столько personnes. там животных. Combien d'animaux à l'intérieur? И очень часто это так. Et souvent, c'est comme ça. Даже когда церковь большая церковь, нагрузка всегда должна быть больше на церковь, чем то, что она может нести. Même si c'est une grande église, souvent le travail qu'il faut faire est beaucoup plus que ce que l'église peut porter. Всегда нужны делатели. Toujours, on a besoin de gens qui peuvent travailler. Поэтому ты и я, Voilà pourquoi toi et moi, Бог призвал нас, le Seigneur nous a appelés чтобы мы строили не башню, que nous construisons pas la tour, que nous ne construisons pas la tour. потому что, Parce que, как я уже говорил в начале, comme je l'ai dit au début, люди хотели себе построить имя. et les gens voulaient construire pour leur nom. У нас будет имя, мы хотим себе имя. Nous voulons avoir un nom nouveau. Ной не искал себе имя. Noé n'a pas cherché à construire pour qu'on puisse le reconnaître. Но мы сейчас называем ковчег Mais maintenant, nous appelons l'arche, Ноев ковчег. l'arche de Noé. Когда ты делаешь то, что Божье, Quand tu fais ce que le Seigneur te demande de faire, Бог позаботится о твоем и о тебе. et le Seigneur s'occupe de toi et de ta parenté. Аминь. Amen. Делай то, что Бог от тебя хочет. Fais ce que le Seigneur attend de toi. И Бог позаботится об остальном. Et le Seigneur va s'occuper du reste. И сейчас у меня есть некоторые сравнения между ковчегом и церковью. Et j'ai quelques parallèles entre l'arche et l'église. Строитель ковчега – это Ной, La construction de l'arche, c'est Noé. а церковь, кто сказал, я создам мою церковь, Et qui Иисус a dit Христос. que je veux créer mon église, c'est Jésus-Christ. Аминь. Amen. Для ковчега, для строительства ковчега использовано дерево, называется гофер. Et Одно. donc, pour la construction de l'arche, on a utilisé l'arbre qu'on appelle gover. То есть один материал, C'est un matériel который использован для ковчега. qui a été utilisé pour la construction de l'arche de Noé. В Петре написано, Dans le livre de Pierre, 1 Петра 2:5, что мы как живые камни. que nous sommes comme des pierres vivantes. Устроите из себя дом духовный. Et vous devrez construire votre maison spirituelle. Значит, вот, там был один материал, и тут уже один материал. Là-bas, c'était Теперь un мы matériel. камни, Et ici également, c'est un matériel. Maintenant, nous sommes des pierres vivantes. живые камни, из которых тоже здесь строится. То есть материал тоже однородный, так скажем. Nous voyons à peu près les matériaux de la même nature. Писание говорит нам, La Bible déclare что был один источник света в ковчеге. qu'il y avait Отверстие. une seule source de lumière dans l'arche de Noé. Наверху Бог сказал, сделай отверстие. Et en haut, le Seigneur avait demandé qu'il puisse faire un trou. Свет La lumière – это важно. est très importante. Библия говорит нам, La Bible déclare что в Псалме 118, что Слово и есть светильник. Да. Слово и есть свет.
La Bible déclare que la parole, c'est ça, est la lumière. Свет для нас, вот он здесь. La lumière pour nous, c'est la Bible. Потому что оно просвещает нас. Parce qu'elle nous éclaire. Аминь. Amen. Ковчег. L'arche, Один вход. une seule entrée. Не было 3 входа. Il n'y avait pas 3 entrées. Не было 4, не 5, тем более. Il n'y en avait même pas 4 ou 5. Один вход. Une seule entrée. И Иисус говорит, Et Jésus dit, для церкви Он есть дверь. pour l'église, c'est lui la porte. Я есть дверь. Je suis la porte. И Иисус Et Jésus единственный дверь, чтобы войти к Богу, к Отцу. est la Царству. seule porte pour rentrer dans le royaume de Dieu, pour rentrer chez le Seigneur. Независимо от тех, которые поднимаются. Они могут подниматься, они могут тебя называть, как они хотят. Ça ne dépend pas de ceux qui vont t'appeler. Есть те, которые поднимаются, о, я тоже такой, через меня там путь к небу, там, и так далее, и так далее. Mais il y a d'autres personnes qui disent que oui, par moi, on peut aller dans le royaume, par moi, on peut aller accéder. Ça ne compte pas, ceux-là ne comptent pas. Простые смертные люди, которые умрут, как и мы все. Et tout le monde va mourir comme nous autres. Какой ты можешь быть путем, если даже сам не знаешь, ты даже не имеешь власть над своей жизнью? Comment tu peux être la porte si même tu n'as pas le contrôle sur ta vie? Иисус говорит, что я есть. Jésus déclare que je suis. Иисус даже сказал, что вы мою жизнь не отбираете, и я отдаю мою жизнь. Il a même dit que vous ne prenez pas ma vie, c'est moi qui donne ma vie. Я имею контроль над жизнью. J'ai le contrôle sur la Я vie. имею власть отдать, я имею власть принять ее. J'ai le pouvoir de donner et de la reprendre. То есть я как властвую, да, так можно, да, ну, над жизнью. Et j'ai le pouvoir sur la vie. Одна семья спасла Une famille a été sauvée в ковчеге. dans l'arche de Noé. И мы также являемся семьей Божьей. Et nous aussi, nous sommes la famille de Dieu. Аминь. Amen. Церковь – это семья. L'église, c'est une famille. И в то время для спасения, Et en ce temps, pour que vous soyez sauvés, кроме ковчега, à part l'arche de Noé, не было никаких спасательных кругов или шлюбов, ничего такого не было. il n'y avait absolument rien qui pouvait vous permettre de vous sauver. Сегодня, Aujourd'hui, кроме церкви, à part l'église, который поможет тебе сохранить спасение, qui va t'aider à conserver le fait que tu es sauvé, потому что церковь не спасает, parce que l'église ne sauve pas. но церковь помогает тебе сохранить спасение. L'église t'aide à sauvegarder le fait que tu es sauvé. Аминь. Amen. Кроме церкви, À part l'église, нету больше ничего, чтобы помочь тебе сохранить спасение. il n'y a absolument rien qui peut t'aider à conserver le fait que tu as été sauvé. Конечно, говорю церковь, я не говорю эту поместную церковь, я говорю церковь в смысле вселенской церкви. En fait, quand Тело je Христа. parle de l'église, je ne parle pas uniquement de cette église, mais je parle de l'église universelle qui est le corps de Jésus-Christ. О котором апостол Павел говорит о теле Христа, именно о вселенской церкви, я имею в виду. Que l'apôtre Paul parlait du corps du Christ qui est l'église universelle. Аминь. Amen. И поэтому все, что появляется около церкви, Voilà pourquoi tout ce qui apparaît à côté de l'église, независимо, это может быть какие-то общественные организации, которые имеют добрые намерения, il n'y a pas une différence, ça peut être des organisations qui ont de bonnes intentions. они делают хорошую гуманитарную работу, они кормят хоть половину мира кормят. Ils font beaucoup de choses humanitaires, même si ils donnent à manger à la moitié de la population. Если у них нет веры во Христа, S'ils n'ont pas la foi en Jésus-Christ, и вера, которая сохраняется через то, что они в церкви, et la foi qui permet de conserver ce qui montre qu'ils sont dans l'église, извините, все добрые дела, они ни к чему. tout ce qu'ils font de bon, ça n'a rien, il n'y a pas de valeur pour ça. Я не говорю, что мы не должны делать добрые дела. Je ne dis pas que nous ne devons pas faire de bonnes choses. Мы к этому призваны. Nous sommes appelés à le faire.
но просто в качестве подтверждения нашей искренности. Et cela doit être dans le cadre de la confirmation du fait que nous sommes ouverts. Амин. Не просто давать, именно искренне, что мы даем, не чтобы потом завтра как-то мы даем, потому что мы хотим давать. On ne donne pas seulement parce qu'on veut que demain on puisse nous le reconnaître. Nous, on donne parce qu'on veut donner. И если признают, мы не против признания. что Et si признали nous это. reconnaissent, ce n'est pas mauvais, nous ne sommes pas contre qu'on nous Но reconnaisse. мы даем не ради этого признания. Et nous ne donnons pas parce que nous attendions à ce qu'on puisse reconnaître ce que nous avions fait. Амин. Amen. Поэтому спасение только через церковь. Voilà pourquoi seulement au travers de l'Église, tu peux être sauvé. Ну, я объяснил правильно, да? То есть спасение, церковь не спасает. То Et есть j'ai vraiment Иисус bien Христос expliqué. спасает. Hein. Я объяснил, чтобы вы L'Église понимали, ne что- sauve pas, c'est Jésus qui sauve. Я говорил уже о том, что вода это как крещение. Et j'ai déjà expliqué que l'eau, c'est comme le baptême. Крещение нужно каждому верующему. Водное крещение. Chaque chrétien a besoin de passer par les eaux du baptême. Это воля Божья. Et c'est la volonté de Dieu. Кроме только, если ты лучше Иисуса Христа. Sauf si jamais tu es plus que Jésus-Christ. Тогда можно не креститься. Dans ce cas, tu n'as pas besoin d'être baptisé. Но как мне кажется, Comme je le pense, нет таких. il n'y a personne qui est plus que Jésus-Christ. Поэтому каждому верующему Voilà pourquoi chaque нужно chrétien, пойти путем водного il крещения. doit passer par le chemin du baptême par les eaux. Иисус крестился. Jésus a été baptisé. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Я уже говорил, что у Ноя было много дел. Et je vous ai déjà dit que Noé avait beaucoup de choses à faire. Заботиться о животных, кормить, убирать, и все там было. То Il есть devait и- s'occuper dans l'arche des animaux, de leur donner à manger, Et et также- puis d'enlever tout ce qu'il faisait après и avoir mangé. вдохновлять родственников тоже. Et également d'encourager les membres de sa famille qui étaient avec lui dans l'arche. И мы с тобой тоже, Et toi et moi également, будучи в церкви, étant membres, étant à l'église, у нас есть многое. nous avons beaucoup qu'il faut faire. У нас есть много, что нужно делать. Nous avons beaucoup de choses qu'il faut faire. Надо друг другу вдохновлять. Nous devons entre nous ensemble parler pour qu'on soit toujours Dans la foi. dans la foi, pour qu'on garde notre foi. Аминь. Amen. И после потопа Après le déluge, Бог повторил le Seigneur a répété то, что Он когда говорил Адаму. ce и qu'il Еве. avait dit à Adam. Плодитесь И и размножайтесь. il dit produisez et multipliez-vous. Точно так же Et de la même façon, Ной, он говорил, Noé disait, точно так же он сказал Ной, et c'est de la même façon qu'il a dit à Noé, чтобы так же de la même manière они плодились qu'ils se reproduisent и они et размножались. qu'ils se multiplient. И точно так же Et de la même manière, в Новом Завете dans la Nouvelle Alliance, Иисус говорит ученикам своим, Jésus dit à ses disciples, не вы меня избрали, c'est pas moi qui vous ai, я вас избрал, c'est pas vous qui m'avez appelé, c'est moi qui vous ai appelé, чтобы вы шли que vous allez и приносили плод, et que vous ayez beaucoup de fruits. и чтобы плод вас прибивал. Et que ce que vous avez fait, vos fruits puissent rester demeurer. Ты призван Et tu es appelé приносить плод. à porter beaucoup de fruits. Конечно, в том стихе, о котором речь идет, Et bien sûr, dans ce verset dont on parle, плод прежде всего является трансформированный характер. le fruit, c'est un caractère qui a été transformé. Мы также можем также взять плод спасенной души. On peut prendre le fruit comme des personnes qui ont donné leur vie à Jésus. То есть результативность твоей христианской жизни по отношению к другим. Ça veut dire le résultat de ta vie chrétienne envers les autres personnes. Нас, как оно влияет на других людей. Comment ta vie transformée change la vie des autres. Твоя жизнь привлекает других, Est-ce que ta vie attire d'autres personnes или же ou bien от твоего христианства люди убегают. de ta vie chrétienne, les gens s'enfuient de toi. Я повторяю смысл,
Je répète, Если все христиане так и тут христианин, то мне такое христианство не нужно. je répète encore l'idée, si tous les chrétiens sont comme ce chrétien, je n'ai pas besoin de ta chrétienté. Или же Ou bien, этот человек так изменился, cette personne a tellement changé, точно у него что-то есть. certainement il a quelque chose. Он может привлекать. Et de cette façon-là, tu peux attirer. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Потому что апостол Павел говорит, что мы благоухание Христово. Et l'apôtre Paul dit que nous sommes un parfum de Jésus. Мы распространяем, Et nous пропажем, propageons благоухание Христово. le parfum de Jésus. Потому что, когда, возьми духи, Prenez un exemple, prenez le parfum. любые духи, N'importe quel parfum. только не тройной одеколон. D'un parfum qui ne sont pas bons là. Ça s'appelle Traineur à Décalone. Знаете, может быть, тебе оно и нравится. Voilà, peut-être tu aimes ce Но parfum. когда ты зайдешь сюда, Mais quand tu viens ici avec ce parfum, если кто-то в зале останется с тобой долго, он тебя очень искренне любит. s'il y a quelqu'un qui reste à côté de toi pendant longtemps, vraiment il t'aime. Но есть духи, Mais il y a des parfums ты только побрызгай чуть-чуть, et que tu mets juste un tout petit peu, ты прошел мимо кого-то. tu passes à côté d'une personne, Даже, la personne se retourne pour regarder. вы понимаете, да? Vous comprenez de quoi je Мы parle? должны распространять такое благоухание Et Христова. c'est de cette façon que nous devons propager le parfum de Jésus. Наш след, когда мы идем, наш Quand след nous- жизни. Quand nous marchons, que les gens regardent notre vie, Вот, по нашей жизни, наш след, который мы оставляем, должен люди заставить посмотреть. Вот, вау. et ce que nous laissons comme chrétiens quand nous passons, que les gens puissent regarder pour voir, waouh, c'est un bon parfum. Вот человек. Voilà une personne. Вот к чему мы призваны. Voilà de quoi le Seigneur nous a appelé ce genre de témoignage. Аминь. Amen. И ковчег Et l'arche, – это была единственная надежда. c'était la seule espoir. Le seul. Больше не было надежды. Il n'y avait pas d'autre espoir. Больше не было. Il n'y en avait pas d'autre. Если тебя не было в ковчеге, Si tu n'étais pas dans l'arche, все. c'est fini. Люди могут тебя убеждать, в чем они хотят. Les gens peuvent te parler de tout ce qu'ils veulent. Люди могут пытаться меня убеждать. Ils peuvent chercher à me convaincre. Временами я просто говорю, извини, это твой выбор, я тебя не заставляю. Не надо никого Parfois, il y a des заставить. moments où je vous dis, écoute, c'est votre choix. Мое дело, Moi, mon чтобы travail, тебе было известно que это. que tu aies la connaissance Чтобы ты принял, чтобы ты знал, что это есть, у тебя выбор есть. que tu saches que tu as le droit, le pouvoir de choisir, de faire ton choix. Даже когда Ной вошел в ковчег, Quand Noé est rentré dans l'arche, еще было 7 дней. il y avait encore 7 jours. Потому что всегда, когда ты проповедуешь, Voilà pourquoi quand tu partages la parole de не Dieu, всегда люди будут реагировать. ce n'est pas automatique que les gens réagissent à cela. Есть эти 7 дней у этих людей Il y a всегда. toujours ces 7 jours chez ces В personnes. кавычках 7 дней. Entre parenthèses, 7 jours. Возможно, ковчег стоит, человек стоит, думает, не-не-не, некоторые скажут, кто их знает. Peut-être que Prix-nous. l'arche est là, les gens ont en train de voir, est-ce que je sais, je vais rentrer ou je ne vais pas rentrer. То, что ты сегодня сеешь, Ce que tu sèmes aujourd'hui, слово, которое ты проповедуешь, la parole que tu partages aujourd'hui, возможно, человек сегодня не принимает это. peut-être aujourd'hui la personne ne reçoit pas cette parole. Но это не означает, что он это не услышал. Ça ne veut pas dire qu'il n'a pas écouté cette parole. Будет время, Il y aura un temps, будет день. quand il y aura un jour, Возможно, в каких-то обстоятельствах peut-être dans quelques circonstances, человек вспомнит о твоих словах. la personne va retrouver cette parole que tu lui avais donnée. Это эти 7 дней. Et c'est dans ces 7 jours dont nous parlons. Это образно 7 дней я беру. C'est un exemple, 7 jours que je parle. Есть. Поэтому не молчите, не умолкайте, о, вы напоминающие о Господе. Voilà pourquoi vous ne devez pas vous taire, vous devez toujours parler de la part du Seigneur. Аминь. Amen. Мы строим ковчег. Nous construisons l'arche. Ковчег – это церковь Божья. L'arche, c'est l'église de Dieu. Ковчег – это дом Божий. L'arche, c'est la maison de Dieu.
Sam a dit noi ne построить ковчег. Noé ne pouvait pas à lui seul construire l'arche. Но мы вместе можем строить ковчег. Ensemble, nous pouvons construire l'arche. И каждый, как Ной, Et chacun d'entre nous, comme Noé, должен постараться doit tout faire брать своих сыновей, de prendre ses enfants, дочерей, ses filles, всех остальных, et передавать tout ce monde. родственникам Et il doit transmettre également à tout весть ce monde о sa famille. спасении. Et tout le monde doit écouter la parole du fait qu'ils doivent être sauvés. Аминь. Amen. Давайте встанем все Mettons-nous вместе. ensemble. Аллилуйя. Аллилуйя. Иисус Господь. И Он царствует. Многие они как зятя Ноя, да? Зятя Лота. Beaucoup de personnes, comme les gendres de Lot, Они думают, что он шутит. ils pensaient qu'il est en train de juste jouer avec eux, de blaguer. Это то, что люди нам говорят, ну, ребята, вы шутите, наверное. C'est ce que les gens nous disent. Vous allez à l'église, vous jouez. Ты действительно веришь в то, что ты говоришь? Tu crois vraiment en ce que tu me dis? Вообще, ты говоришь, там будет Бог, спасение, там ад, там рай. Вообще, ты вообще в это вообще сам хоть веришь? Les gens nous disent, toi tu parles de Dieu, tu penses que vous êtes sauvés, vous parlez de l'enfer. Tu crois vraiment en cela? Люди это берут как посмешище. Et les gens le prennent comme un sujet pour se moquer. Но об этом не заботьтесь. Et ne vous occupez pas de cela. Говорите то, что мы должны говорить. Parlez ce que vous devez dire. И укрепляйте сами в своей вере. Et vous devrez vous-même être renforcés dans votre foi. Укрепляйся в своей вере. Soyez renforcés dans votre foi. Потоп придет. Le déluge viendra. Потоп придет. Le déluge viendra. Потоп придет. Le déluge viendra. Последний стих и будем молиться. Et on va lire le dernier verset. Это я вспомнил, просто хотел стих быстро найти. Je me suis rappelé, je vais juste partager ce verset. Это в Матфея 24 главе написано, что как в дни Ноя, Matthieu 24, comme c'est écrit dans les temps de Noé. стих, сейчас. О, вот там, смотрю, не вижу. Хорошо. 37 стих. Le verset 37. Как было во дни Ноя, Ce qui est arrivé du temps de Noé так будет и в пришествии Сына Человеческого. arrivera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Ибо, как во дни пред потопом, Comme dans les jours qui précèdent le déluge, ели, пили, женились, выходили замуж до того дня, как вошел Ной в ковчег. les hommes mangeaient, buvaient et se mariaient et mariaient leurs enfants jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche. И не думали, пока не пришел потоп и не истребил всех. Ils ne se doutèrent de rien jusqu'à ce que le déluge vint et les emporta tous. Так будет и в пришествии Сына Человеческого. Il en sera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Тогда будут двое на поле. Alors deux hommes qui seront dans le champ, dans un champ, Один берется, а другой оставляется. l'un sera pris et l'autre laissé. Две мелющие на жерновах. De deux femmes qui moudront à la meule, Одна берется, а другая оставляется. l'une sera prise et l'autre laissée. Итак, бодрствуйте, потому что не знаете, в который час Господь ваш придет. Veillez donc, puisque vous ne savez pas quel jour votre Seigneur viendra. Аминь. Amen. Нам нужно бодрствовать. Nous avons besoin, Потому что написано, parce qu'il est écrit, мы не знаем ни дня, ни часа. nous ne savons pas ni l'heure ni jour. Двое будут вместе. Deux seront ensemble, Две женщины будут вместе работать. deux femmes seront ensemble en train de travailler. Одна возьмется, другая L'une sera останется. prise et l'autre laissée.
Тогда люди поймут, Et dans ce cas, les gens comprendront. что это не были шутки. C'était pas la blague. Они не шутили. Ils ne blaguaient pas. Но важно, Ce qui est important чтобы ты вознесся. est que toi, tu sois pris. Но для этого Mais pour cela, будь как Ной. tu dois être comme Noé. Ходи перед Богом. Tu dois marcher devant la face du Seigneur. Amen. Amen. Ходи перед Богом. Tu dois marcher devant la face du Seigneur. Ходи перед Богом. Tu dois marcher devant la face du Seigneur. В трудностях, Dans des moments difficiles, в радостях, dans des moments de joie, не всегда в трудностях люди уходят. c'est pas toujours dans les moments difficiles que les gens partent. Обычно в трудностях люди приходят. D'habitude, dans des moments de difficulté, les gens viennent. Но это обычно, когда легко, когда лучше люди отходят. Ce qui est plus facile, c'est quand les gens partent. Потому что хорошо стало им. Parce que tout est devenu bon. Ils n'ont plus de problème de difficulté. Держи с Богом. Tu dois toujours maintenir le fait que tu es un chrétien. Amen. Amen. Будем молиться. Nous allons prier. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. Спасибо Тебе, Господи Боже, что Ты нашел каждого из нас. И, Господи Боже, в этот день наша молитва, прежде всего, чтобы у нас, Боже, было сострадание, как у Ноя. Ты звал его и сыновья его, Господь. Но Ной был проповедником правды. Он проповедовал всем людям. И своей верою и долготерпением он осудил весь мир. Господи Боже, помоги нам. Дай нам, Боже, необходимую силу, знание, помазание, чтобы наша жизнь могла отражать Тебя. Чтобы мы могли иметь, Господи Боже, эту мудрость, эту силу, передавать нашим родственникам Твое Слово, нашим детям, мужьям, женам, внукам, правнукам, нет разницы, Господь, чтобы мы могли передать им веру во имя Иисуса Христа. Ибо Ты желаешь спасения всех людей. Библия говорит, терпит Бог, не спасется ли еще кто-нибудь? Если люди считают это замедлением, что Бог медлит, нет. Это не медление, Бог просто долготерпит, открывая, оставляя еще эти 7 дней, чтобы люди могли войти. Господи Боже, мы говорим спасибо Тебе за Твою милость. Мы благословим, Боже, наших детей, которые с нами, Боже, в этом ковчеге. Помоги, чтобы они научились здесь. Как ковчег был покрыт смолою от внешнего проникновения, как и церковь, она сегодня покрыта в крови Иисуса Христа. Как эта смола, прообраз крови Христа, которая покрывала полностью ковчег, как и сегодня. Кровь Иисуса Христа, оно на нас, оно покрывает нас. И внешне, во внешнем мире был кровь Христа. И в нашей внутренней жизни мы смотрим, и внутри есть смола. Кровь Христа повсюду в нашей жизни. Аллилуйя. Кровь Христа повсюду в нашей жизни. Мы провозглашаем, и мы видим повсюду кровь Христа. Мы видим повсюду жертву Христа. Потому что смола была везде внутри. Мы видим жертву Христа повсюду в нашей жизни. Есть присутствие. Мы видим, мы осознаем жертвенность и жертву Христа. Спасибо Тебе, Господи Боже. Мы благодарим Тебя, что в воде потопа вода поднималась и поднималась. В то время, когда вода поднималась, ковчег поднимался. Но в то же самое время башни, которые люди строили, она тонула и тонула. Ковчег поднимается и поднимается. Башня тонет и тонет. Господи Боже. Господи Боже, мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя, Господь, что внутри нас мы имеем свидетельство, что мы спасены. Мы имеем свидетельство, что мы идем на небо. Точно, как голубь, который принес свежие
свежий весточек свежий, маслины, который говорил о том, что там уже все закончено. Точно так же Дух Святой, Он говорит у нас: держитесь, вы имеете спасение, вы будете спасены. Благодарим Тебя, Господь Бог, за Твое спасение. Воды потопа не польются, но мы имеем спасение, и мы благодарим, что сегодня спасение, о котором мы говорим, мы верим в это, что есть радуга, которая говорит нам о Твоем завете с нами. Теперь мы в завете с Тобой, Господь. Мы в завете с Тобой, поэтому мы верим, что мы увидим новое небо, мы увидим новую землю, мы попадем в Царство Божие, мы войдем, мы увидим Господа, мы увидим Господа славы. Мы спасемся, ибо мы ожидаем, мы имеем ожидание, мы терпим, только терпим, мы себя смиряем, усмиряем свою плоть. Мы достигнем вечности, мы достигнем спасения наших душ. Спасибо Тебе, Господь. Благодарим и славим Тебя. Аллилуйя. Во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Дорогая церковь, как и было в дни Ноя, так и в наши дни. Пили, гуляли, делали все, что хотят делать, все делалось. Параллельно Ной строил ковчег. А люди делали то, что они хотят делать. Но потом пришел потоп. Il y a eu le Как déluge. написано. Et comme c'est écrit. Когда Сын Человеческий придет, Et quand le Fils de l'homme viendra, Он придет как тать ночь, как вор, il viendra comme la nuit, comme un voleur, который не предупреждает. qui ne vous dit pas qu'il viendra. Но мы должны быть готовы. Nous devons être prêts. Всегда наши светильники должны быть заправлены маслом. Notre lumière doit toujours avoir de l'huile à l'intérieur. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Пусть Бог нас благословит. Que le Seigneur nous Дорогие bénisse. братья и сестры, и это у нас время для пожертвования, если у вас есть. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.